Страна восходящего солнца известна не только своими технологическими достижениями и богатой культурой, но и таинственными мегалитами, происхождение которых до сих пор вызывает множество вопросов. О многих из них я вам сегодня и расскажу. Например, очень впечатляющей находкой является мегалит Масуда Нои-Вафуне, расположенный в префектуре Нара. Мегалит представляет собой гигантский каменный монолит, длиной около 36 футов, шириной в 26 футов и высотой в 15 футов. Вес мегалита, вдумайтесь, приблизительно 17 тысяч фунтов. Поверхность объекта украшена двумя квадратными отверстиями, а сама верхняя часть имеет плоскую форму, что делает мегалит уникальным среди других подобных структур. Назначение Масуда Нои-Вафуне остается загадкой. Одни исследователи предполагают, что это была древняя астрономическая обсерватория, другие считают ее объектом древнего культа. Еще один загадочный объект, заслуживающий нашего внимания, скрыт под водой. Я веду речь про знаменитые подводные террасные образования у островов Рюкю. В значительной концентрации эти структуры находятся у острова Йонагуни. Обнаруженные в 1985 году, эти массивные подводные структуры напоминают ступенчатые пирамиды и платформы. Некоторые ученые считают их естественными образованиями, в то время как другие убеждены в их искусственном происхождении, предполагая существование древней затонувшей цивилизации. Да, вам не показалось, и здесь человек нашел аналогии с Атлантидой. Одним из самых известных и загадочных мест в нашей сегодняшней истории является карьер камня Оя, расположенный недалеко от города Уцуномия в префектуре Татиги. Этот карьер известен своими огромными подземными залами и туннелями, созданными в процессе добычи уникального вулканического туфа – камня Оя. Некоторые из этих подземных пространств достигают высоты в 100 футов, что создает впечатление грандиозного подземного города. Интересно, что стены карьера имеют необычайно ровные поверхности, что вызывает вопросы о методах их обработки и возможном использовании продвинутых технологий в древности. Думаю, что никто не станет спорить с утверждением о том, что вокруг мегалитов витает огромное количество тайн, приправленных конспирологическими теориями и гипотезами ученых. Единством мнений в вопросах принадлежности данных объектов и не пахнет. Разве что с карьером камня Оя более-менее все понятно. Но и тут не без секретов. Думаю, что вам интересно узнать о японских мегалитах побольше, поэтому я расскажу о некоторых из них более подробно. Рассказа по верхам здесь будет недостаточно. Итак, Иси-но-Ходен. На первый взгляд кажется, что этот гигантский камень просто завис над озером, игнорируя все законы физики. В действительности все дело в хитрой оптической иллюзии. В его основании вырезан каменный столб, который скрыт от глаз на уровне земли. Но кто и зачем создал этот монументальный объект? Иси-но-Ходен вырезан из цельного куска вулканического туфа. Его размеры поражают воображение. 21 фут в ширину, 18 в высоту и 23 в толщину. Вес около 550 американских тонн. Это сравнимо с весом 7 тигровых акул или примерно 5 полностью загруженных грузовиков. Форма мегалита необычна. Два массивных прямоугольных блока, соединенных между собой, с одним небольшим выступом в виде пирамиды. Создается ощущение, что это либо незаконченная работа, либо часть сложного механизма, утратившего свою функцию. Кто его создал? Пока что даже самые матерые ученые задаются тем же вопросом. Лазерное 3D-сканирование, проведенное с 2005 по 2006 год, подтвердили его искусственное происхождение. Но ни дата его создания, ни технологии обработки породы, ни назначения так и не были установлены. Но все не так плохо. Там, где бессильны ученые, выручает мифология. Так, согласно японским мифам, боги Акунинуси и Сукунобикона пытались возвести на месте мегалита каменный дворец всего за одну ночь. Но их планам помешали местные духи, и строительство пришлось прекратить. Иси-но-Ходен удивлял не только японцев. В XIX веке немецкий натуралист и путешественник Филипп Франц фон Зибальд включил мегалит в свою книгу об истории и культуре Японии. Он оставил 3 детальных зарисовки этого загадочного объекта, подтвердив, что камень уже тогда считался исторической загадкой. Как древние мастера могли обработать такой огромный камень с такой точностью? Почему вокруг него оставили пространство, достаточное для прохода одного человека? Был ли это культовый объект, часть древней архитектуры или что-то совсем другое? До сих пор Иси-но-Ходен остается одной из самых удивительных археологических тайн Японии. И пока ученые продолжают искать ответы, он продолжает привлекать исследователей, туристов и любителей загадок со всего мира. Масуда Нои-Вафуне, о котором я рассказывал ранее, находится в парке Асука. Этот парк расположен на острове Хонсю в префектуре Нара. Его уникальность заключается в том, что он собрал в себе довольно внушительное количество других, не менее впечатляющих мегалитов. Описывать все было бы слишком затратно, да и не каждый из них отличается тонкой и сложной обработкой. Поэтому я сконцентрируюсь лишь на нескольких. Посмотрите на мегалит с именем Сакафуне Иси.
Этот объект представляет собой каменную плиту с вырезанными на ее поверхности каналами и углублениями. На первый взгляд кажется, что эти каналы предназначались для стока воды, но их истинное предназначение все еще остается неясным. Некоторые исследователи предполагают, что Сакафуна Иси использовался в ритуальных целях, возможно, связанных с очищением или жертвоприношениями. Однако отсутствие письменных источников того времени оставляет эти гипотезы на уровне догадок. Еще один впечатляющий артефакт парка — саркофаг Асука. Этот гранитный саркофаг поражает своей идеальной симметрией и полировкой. Создается впечатление, что древние мастера обладали технологиями, превосходящими возможности примитивных инструментов того времени. К сожалению, доступ к этому объекту ограничен, и лишь немногие фотографии позволяют оценить мастерство его создателей. Это ограничение лишь подогревает интерес исследователей и любителей древностей, стремящихся разгадать секреты этого саркофага. Некоторые из мегалитов парка представляют собой грубо обработанные камни огромных размеров, которые, по мнению археологов, использовались для захоронений. Вот, например, этот объект. Довольно невзрачный по сравнению с предыдущими представителями. Но здесь возникает тот же вопрос, что и с египетскими пирамидами, как древние люди перемещали и устанавливали эти массивные глыбы без современной техники. С другой стороны, мы уже видели Сакафуна Иси и саркофаг Асука, которые свидетельствуют о высоком уровне мастерства и точности в обработке камня. Это подводит меня к предположению, что разные мегалиты могли быть созданы различными культурами или даже цивилизациями с разным уровнем технологического развития. А что вы думаете по этому поводу? Официально считается, что мегалиты парка Асука были созданы около 1400 лет назад. Однако, некоторые исследователи выдвигают гипотезы о гораздо более древнем происхождении этих структур. Они предполагают, что мегалитам может быть более 10 тысяч лет. Отсутствие точных методов датировки и письменных свидетельств того периода делает эти предположения трудно доказуемыми, но они продолжают вдохновлять на новые исследования и дискуссии. Карьер камня Оя всегда привлекал внимание историков, археологов и любителей тайн. Но, возможно, самая захватывающая теория, связанная с этим местом, заключается в том, что изначально карьер был связан именно с императорской семьей Японии. Представьте себе, огромные, впечатляющие камни, добытые в самом сердце карьера, использовались для строительства храмов и дворцов, отражая власть и величие правителей. Это не просто камни, это были символы. Символы, которые должны были продемонстрировать достоинство императорской семьи. Я уже упоминал, что камень Оя активно использовался в период Хэйан. В их времена процветало искусство, литература и культура в целом. Уникальная способность камня становиться прочным и долговечным, его королевский вид соответствовал императорской идее. Древние японцы считали, что камень мог не только украшать здания, но и отражать астральные силы, связывая физический мир с небесным. Но если мы заглянем в более поздние периоды истории, например, в эпоху Эдо, то роль камня Оя становится еще более важной. Сёгунат, обеспокоенный контролем над ресурсами, вводил строгие меры для регулирования добычи и распространения этого материала. Камень Оя начал активно использоваться не только в строительстве храмов, но и в сооружении стен святилищ и домов, что символизировало мощь и стабильность власти. И вот наступает эпоха Мэйдзи. Железные дороги и новые средства транспорта открывают новые горизонты для камня Оя. В огромных количествах его начали поставлять в Токио и Йокогаму, города, которые переживали бурный рост и становились центрами новых возможностей и технологий. Камень Оя, бывший когда-то символом власти и величия, теперь стал частью индустриального прогресса Японии. Так что карьер камня Оя — это не просто место, где добывают камни. Это объект, наполненный историей, мифами и легендами. И, возможно, его истинное значение для Японии еще предстоит раскрыть. Этот мегалит также известен как камень Ишимура. Огромный мегалит, неожиданно обнаруженный в поле, выглядит так, будто его специально отделили от скалы и оставили на открытом пространстве. Он не вписывается в окружающий ландшафт, словно случайно забытый фрагмент древнего инженерного проекта. Что делает его по-настоящему удивительным? Отвечу. Невероятно ровные поверхности, обработанные с поразительной точностью. Гранит – материал довольно надежный. Его твердость по шкале Мооса колеблется от 5 до 7, а температура плавления превышает 2000 градусов по Фаренгейту. Вырезать в нем такие идеально гладкие плоскости – задача, мягко говоря, не из легких. Тем более, в древние времена люди не обладали ни алмазными резцами, ни лазерными инструментами. Еще одна странность – характерный угол среза, который кажется близким к 45 градусам. Причем нижняя часть камня содержит загадочные пазы, вырезанные с явным намерением. Для чего они предназначались? Это следы древней системы креплений? Или же сам камень – часть разрушенной конструкции, которую некогда демонтировали. Любопытно и то, что форма камня чем-то напоминает знаменитые ванны Масуда Ноивафуне.
Но если там выемки могли использоваться для сбора воды, то в Ишимура стенки в нижней части попросту нет. Вода просто вытекала бы наружу. Тогда зачем были проделаны эти углубления? Официальных объяснений у археологов нет, а сам камень был найден в чистом поле, без следов обработки рядом, без намеков на комплекс сооружений вокруг. Теперь вокруг него поставили ограждение, и он превратился в местную достопримечательность. Но кем и с какой целью он был создан? Возможно, это следы технологии, которая сегодня утеряна, или же перед нами остаток древней цивилизации, чей замысел навсегда остался в прошлом. Посреди японской деревни Фурусато стоит загадочный камень, известный как Скала Долголетия. Его обнаружили случайно в 1996, когда строители начали работы по реконструкции центра деревни. Тогда этот монолитный шар просто мешал строительству, и власти решили его убрать. Самый простой способ — взорвать. Но неожиданно оказалось, что камень не поддается разрушению. Он пережил несколько попыток подрыва, и в итоге от идеи избавиться от него пришлось отказаться. Так он и остался на своем месте, став местной достопримечательностью и предметом многочисленных споров. Что делает скалу Долголетия столь необычной? Во-первых, ее форма. Это почти идеальный каменный шар диаметром 22 фута и весом около 660 американских тонн. Но самое удивительное, на его поверхности проходят две четкие линии, которые пересекаются под прямым углом, словно экватор и меридиан на глобусе. Они разделяют мегалит на 4 равные части. Это редчайшее явление в природе. Так могла ли природа сама создать такую геометрию, или все-таки перед нами следы древней обработки? Ученые утверждают, что скала Долголетия — это просто природное образование, созданное миллионами лет выветривания и эрозии. Но почему в округе нет ничего подобного? Ни одного похожего шара, ни следов подобных, но уже разрушенных мегалитов. С чего бы природе сотворить такую идеальную сферу именно здесь? Материал камня — гранит с содержанием полевого шпата и кварца, а это уже вызывает дополнительные вопросы. Дело в том, что гранит очень твердая порода, его трудно обработать даже современными инструментами. Температура его плавления 2300 градусов по Фаренгейту. То есть, если этот камень действительно обработали древние люди, у них должны были быть невероятные технологии, способные справиться с такой твердой породой. Есть и другие странности. При солнечном свете камень Ишимура отливает золотистым оттенком. Это напоминает буддийскую святыню в Мьянме. Знаменитый камень Чайтио, покрытый золотом. Легенда гласит, что его удерживает на скале волос Будды. Но что удерживает японский мегалит? Некоторые исследователи предполагают, что шар установлен на постаменте не случайно. Возможно, это часть древнего комплекса или даже технологической конструкции. Внизу камня есть странные выемки и пазы, будто он когда-то соединялся с другим объектом. Может быть, он был деталью неведомого механизма, или его использовали в астрономических наблюдениях. Традиционная археология утверждает, что такие мегалиты создавались обычными древними людьми, у которых по официальной версии были только каменные и медные инструменты. Но могло ли это быть правдой? Возможно, древние цивилизации обладали знаниями, о которых мы даже не подозреваем. Япония полна загадочных мегалитов, которые не вписываются в привычную картину истории. Скала Долголетия — лишь один из таких мегалитов. Но сколько еще подобных объектов ждут своего изучения и обнаружения? Возможно, когда-нибудь мы узнаем правду.